Вас приветствует интернет-магазин «Все для сада» компании Гафель. В предыдущих видео мы презентовали наш титановый секатор. Это более профессиональный, то есть легкий. Но есть альтернатива к этим секаторам. Это алюминиевый. То есть алюминиевый, чем отличается? Это в цене 360 рублей. И более алюминиевый используется для частных. Если у вас немного обрезок, то используйте вот этот. Все, спасибо.